Анастасия, 7 лет. Стих на конкурс. Дети читают стихи. Александр Пушкин, «Зимнее утро». Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые негой взоры. Навстречу северная аврора, заведу из севера явись. Ну чё, ты помнишь? Ведьмуга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачное желтело. И ты печально сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь тени зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена. Веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке. Но знаешь, не влезть ни в санки, копылку бурую запречь. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня. И навестим поля пустые, леса недавно столь густые, и берег милый для меня.